Всем привет! Вы на канале Лучшие Друзья. И сегодня мы снимаем про криперов. Вот такой вот у нас крипер. С Майнкрафта. Он конструкторный. И он всегда... Ноги у него не... Двигаются. Да. Вот. И... В Майнкрафте он взрывается, когда к нему подходит. Или можно зажигать, например, в моей версии. Можно зажигалкой его подорвать. Угу. Или э, можно подлететь. Я люблю криперов, потому что... И динамит, потому что они взрывают очень сильно. Да, они взрывают. Можно подлететь. Подлететь и еще бывает, что они даже помогают добыть там уголь. Ресурсы. Да, ресурсы всякие. Алмазы, может быть, там крипер пришел, взорвал и алмаз выпал. Угу. Может быть, такое. Уголь там много чего. Криперы и динамит это полезная штучка. Особенно динамит. Угу. Ну всем пока вы были на канале Лучшие друзья. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока.